Дорогие козероги, февраль 2026 года станет для вас настройкой внутреннего компаса. А ваша привычная стратегия, тотальный контроль и жесткое планирование столкнется с необходимостью трансформации. В первой половине месяца Солнце, Меркурий и Венера концентрируются на сфере финансов. Мир буквально заставляет вас посмотреть на свои таланты под другим углом. Вам придется проявить гибкость. Договоренности могут меняться, а партнеры предлагать условия, выходящие за рамки ваших стандартов. Но не отвергайте новое сразу. Сейчас побеждает тот, кто умеет адаптировать свою структуру под требования рынка и новые технологии. Главное событие месяца – переход вашего управителя Сатурна в знак Овна 14 февраля. Внимание переключается на дом, семью и внутренние границы. Начинается период, когда авторитет придется выстраивать заново, опираясь на текущую решительность. Уран и ретроградный Юпитер создают фон для переоценки материальных аппетитов. В феврале вы можете почувствовать импульс к резким финансовым маневрам, но звезды советуют притормозить. Ваша уверенность в завтрашнем дне зависит от умения грамотно распределить имеющееся. Используйте этот месяц для аналитики и укрепления финансового положения. Каждый шаг, сделанный с холодным расчетом, окупится 100-кратно в течение всего года. Полнолуние во Льве 2 февраля смещает фокус Козерога на вопросы самооценки, материального статуса и управления общими ресурсами. Это время проверки, насколько ваши амбиции подкреплены реальными активами и приносят ли текущие усилия результат. Финансовая сфера выходит на первый план. Полнолуние высветит, где вы эффективно используете возможности, а где тратите силы впустую. Это идеальный момент для анализа страховок или совместных бюджетов. Если вы давно планировали пересмотреть управление деньгами, сейчас вы увидите слабые места. Избегайте импульсивных трат на имидж. Ваша ценность в этот период измеряется не внешним блеском, а прочностью вашего капитала. В карьере полнолуние подчеркивает важность авторитета. Ваши усилия заметны, но важно правильно выбирать способ демонстрации результатов. Лучшая тактика – предъявить факты и завершенные проекты, которые создают реальную ценность. Что касается личной жизни, вам может потребоваться выдержка. Главное – сохраняйте баланс. Проявляйте инициативу, но оставайтесь чуткими к границам партнера. В этот день важно прояснить скрытые моменты в отношениях, не вступая в открытую борьбу. Используйте 2 февраля для фиксации достижений. Объективная оценка своего положения поможет скорректировать планы на следующие недели. Действуйте планомерно, закрепляя свои позиции на каждом этапе. С 14 февраля ваш управитель Сатурн меняет знак и входит в решительный Овен. Для Козерога это важнейший транзит, знаменующий начало новой главы. Энергия планеты-наставника требует смены стратегии. Если раньше вы опирались на внешние правила, то теперь фокус смещается на личную волю и способность самостоятельно чертить границы своей жизни. В работе вам придется принимать решения мгновенно, проявлять жесткое лидерство и брать на себя персональные риски. Сейчас побеждает тот Козерог, который готов действовать вопреки обстоятельствам. Финансовая сфера требует предельной честности. Сатурн в Овне не прощает импульсивных вложений или беспечных трат. Настало время жесткого контроля. Вы должны четко понимать, на что направляете ресурсы и какой результат ожидаете в долгосрочной перспективе. Главная польза этого периода – обретение внутренней опоры, не зависящей от внешних факторов. Все важные действия сейчас будут определять вашу стабильность и статус на десятилетия вперед. Солнечное затмение и новолуние 17 февраля в Водолее – это точка кардинального обновления Козерога. Оно акцентирует внимание на тех сферах, где старые методы управления исчерпали себя. Для вашего знака это сигнал к пересмотру финансовой стратегии и личных приоритетов.
Затмение выявит пробоины в управлении бюджетом, и это идеальный момент для анализа. Пересмотрите условия контрактов, оптимизируйте расходы и оцените реальную отдачу от своих вложений. Двойная проверка любых инвестиций – обязательное условие безопасности. В отношениях избегайте поспешных обещаний и резких разрывов. Козерогу предоставляется шанс укрепить по-настоящему ценные связи и выстроить коммуникацию на принципах честности. Используйте 17 февраля для системного планирования. Энергия затмения – это инструмент перезагрузки. Если вы направите ее на укрепление материальной базы и профессиональный рост, вы создадите мощный задел для будущих побед. С 26 февраля Меркурий начинает ретроградное движение, а зеркальная дата придает этому моменту особую значимость. Для Козерога наступает период повышенной бдительности в коммуникациях, финансовых расчетах и работе с документацией. Ретроградный Меркурий в Рыбах провоцирует путаницу и ошибки. Любые переписки, отчеты и договоры могут содержать неточности. Ваша задача – проверять каждую цифру дважды. Не торопитесь ставить подпись под новыми соглашениями. Поспешность в конце месяца обернется потерей времени на исправление в будущем. Также данный период возвращает забытых людей и нереализованные идеи. Козероги могут получить весточку от старых партнеров или столкнуться с вопросами, которые ранее были поставлены на паузу. Это идеальное время, чтобы закрыть затянувшиеся дела и окончательно расставить приоритеты. Анализ прошлых ошибок поможет вам подготовить надежную почву для рывка в марте. В финансовых вопросах возможны технические сбои и нестыковки. Избегайте крупных покупок и импульсивных трат. Это хорошее время для ревизии счетов и оптимизации бюджета. В общении с коллегами и близкими возможны недопонимания. Будьте предельно точны в формулировках и осторожны в обещаниях. Зеркальная дата усиливает эффект отражения. Помните, что ваши слова могут быть истолкованы двояко. Постарайтесь завершить ключевые задачи до 26 февраля. Если такой возможности нет, переходите в режим тщательного планирования. Внутренняя дисциплина и внимание к деталям превратят этот период из хаотичного в созидательный. Ретроградный Меркурий – это шанс избавиться от лишнего и укрепить позиции перед новым стартом. Для Козерога февраль – это время осознанного управления ресурсами. Планетарные влияния призывают вас к персональной ответственности, пересмотру ценностей и защите своих границ. Полнолуние, Сатурн и затмение – это не источники хаоса, а точные приборы для калибровки вашей жизненной стратегии. Сфокусируйтесь на конкретике в финансах, карьере и личной жизни. Любой шаг, сделанный сейчас, принесет кратный результат в будущем, а предельная честность с собой обеспечит долгосрочный триумф. Действуйте спокойно, и перед вами откроются двери к большим возможностям и сильным результатам. Дорогие друзья, если прогноз вам понравился и принес пользу, поставьте лайк, подпишитесь на Астроквазар. Также не пропустите гороскоп для Козерога на 2026 год. Спасибо, что следите за знаками судьбы вместе со мной. С вами был Игорь. До скорого!